Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном мы поговорим с человеком, которого несколько поколений уважают в далеком селе Красный Яр Пожарского района Приморского края. У нашего камина медицинская сестра Галина Ушакова. Галина Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. А где вы родились? Я родилась в село Олон Приморского края, Пожарский район. Всю жизнь прожила на Яру. Ну, ездила, конечно, учиться. Училась я. До учебы дойдем. А Да. село Олон большое было в вашем детстве? Нет, маленькое. Там был медпункт, библиотека, сельский совет был. А потом, когда перевели на Красный Яр, все туда переехали. Построили больницу большую, участковую больницу была на 10 коек. И была амбулатория отдельно. И вот так вот мы... А вы себя рано помните в детстве? Вот первые воспоминания детства, что помнится? Как пошла в школу, как возвращалась со школы, вот это вот помню. В детский сад ходила, ну там редкие такие моменты. Ушакова Галина Николаевна родилась в 1961 году в селе Олон Пожарского района в многодетной семье. После 9 класса поступила в Николаевское на Амуре медицинское училище коренных малочисленных народов Севера на специальность «Сестринское дело». В 1980 году получила квалификацию медицинской сестры, работала в хирургическом отделении Центральной районной больницы города Бекин Хабаровского края. В 1984 году вернулась в Приморье. 38 лет работает медицинской сестрой в участковой больнице Пожарской Центральной районной больницы в селе Красный Яр. За многолетний добросовестный труд награждена грамотами Минздрава России и званием «Отличник здравоохранения». Замужем, в семье 3 детей и 4 внуков. А девочка Галя какая была в детстве по характеру? Послушная или со своим характером? Нет, со своим характером. А в чем характер проявлялся? Ну, как сказать, вот, например, если какие-то трудности были там с общениями, но все равно настаивала на своем. Свое мнение было. Да, свое это мнение. Даже вот, например, если я получила 2 там по математике или по русскому, мама меня всегда за это ругала. Ну, мама нас никогда не била, не поднимала руку. Но сказала раз, все. Если сказала, вы не идете в кино, если пока не сделаете то-то, то-то, то-то. И вот мы настырно делали, чтобы идти в школу, в кино. Садили капусту, помогали матери, пололи огород. Сказала вот так сделать, все. Если, например, не захотела, не буду делать. Вот в данный момент я не хочу, я не делаю. Да. Но она знала мой характер. Если я, например, не захотела, я не сделала. Но приходит время, там, через час, 2, 3, я знаю, что это надо делать. С другой стороны, зашел, и Галя все сделала. Я пошла, сделала, да. Вот так вот и делала всегда. Как в школе учились? В школе училась, не сказать, что я была отличницей. Были и 2, 3. Ну, русский 4, математика 4, физика 4, ну, средняя, нормально. Ударницей была. У вас большая семья. Сколько детей было в семье? Было 8 детей. Еще были дети, но они умерли при маленьком возрасте, потому что считалось, как мама рассказывала, особенно мальчики умирали, потому что дух приходил какой-то, дух, и забирал мальчика. Поэтому моего старшего брата Сергея кормила грудью Ольга Михайловна Солинзига. Было поверье такое, что если отдали чужой женщине, она кормит, дух не приходит и не забирает в нашем роду мальчиков. И брат выжил? Брат выжил. У нас 8 детей было. 3 мальчика, 3 брата и 5 сестер у нас. Вот 8 детей, это много или мало? Это очень хорошо. Это очень Когда хорошо. столько братьев и сестер, это да, хорошо? это очень хорошо. У нас очень дружная семья, мы друг другу всегда помогаем. Как бы мы ни ругались, ни скандалились, какие-то разногласия, что-то там, но мы всегда, вот сегодня мы сейчас вот поругались, 5 минут прошло, все, мы это забыли, мы всегда помогаем. Мы и до сих пор так живем. Дружные? Да, дружно. И племянники наши все так живут. А почему вы медицинское училище выбрали? Я когда заканчивала 8 класс, тогда было 8 классов и 9. 8 классов я заканчивала. У нас работала Кузенкова Галина Николаевна. Она закончила Николаевское медучилище, город Николаевск на Амуре. И она приходила к нам в школу, рассказывала, и Ольга Михайловна приходила, рассказывала, потому что же уже поколение, они уходят, старики, а мы, новое поколение надо было. И она рассказала, что там есть город Николаевск на Амуре, правда, далеко,
Но там есть Николаевское медучилище, там есть государственное полное обеспечение. Полностью одевали, обували, питание было. Для малочисленных Для народов малочисленных Севера. народов Севера. Он до сих пор существует. Ну вот я туда поехала на самолете. Правда, когда я улетала, это было страшно, я летела одна. Первый раз? Первый раз. Ребенок, Да. девчоночка. Ну, мне было 15 лет. Я давай плакать. Папа Отец сказал, провожал? Провожал папа. Матери уже не было, мать умерла от пневмонии в 15 лет, когда мне исполнилось. Они, короче, отвлекусь немножечко. Ехали в тайгу на зимовье. Лодка попала, короче, в бурелом, и мама под буреломом проплыла, с другой стороны бурелом выплыла, и получилось, что она заболела пневмонией. Она от пневмонии умерла. Вот мы в 15 лет остались, я 15 лет, сестра в 13 лет осталась, и мы без матери. И он меня один провожал. Я давай плакать, что типа того, я не хочу уехать, я хочу дома, это. Он говорит, все, дочка, выходи, пойдем домой. Я так подумала, минутку. Нет, я не пойду, я поеду. Все равно поеду. Характер. Да. Хорошо учились? Были, конечно, там. В училище? Да. Сложности, трудности были. Ну, классный руководитель очень хороший попался. Нина Григорьевна. Она вот распознала, что вот, например, вот как я вот дома не захотела, не сделала. Вот сегодня получила 2. Вот не хочу ее исправлять. Она говорит, Галь, ну что ты? Я говорю, ну бывает иногда, я хочу домой. Хорошо, поедешь домой. Мы тебе дадим на недельку домой. С директором договорились. Я потом подумала, так, до Хабаровска лететь столько денег, потом поездом столько денег, потом это назад, потом это, посчитала, сколько это в деньгах будет. Сказала, никуда я не поеду. Все, пошла, все сдала, все, и пошла дальше. Галя учится дальше. Да, все, я пошла учиться дальше. Галина Николаевна, а вот с таким характером, когда есть свои принципы, когда нельзя как попало там с вами поступить, это трудно жить или наоборот легче? Где-то трудно, где-то хорошо, где-то обойти что-то там. Дипломатом да, быть. Да, где-то помягче, где-то, я смотря с кем. Вот, например, я знаю этого человека, с ним можно немножко погрубее. Пожестче, да. Другому помягче. Да, я не спорю, дети у меня маленькие, ну все боятся. Они знают, они как говорят. Родители говорят, сейчас позову Ушакову. Все, легли спать. А почему боятся? Ну вот так, пришла в детский сад делать прививку. Ну я с ними построже, я и детей своих так воспитывала. Я считаю, что мальчиков нужно воспитывать построже. Есть мамы, которые сюсюкаются, особенно с мальчиком. Я говорю, не надо так. Я прихожу в детский сад, младшая группа еще как-то так... Не понимаю. Да, еще. Так еще как-то... А старшая группа увидели, что я пришла, встали и стоят. Ольга Владимировна говорит, дети, стряхните свою обувь от снега и заходите. Они стали так вот и смотрят на меня. Я же пришла делать прививки, там специальный медкабинет. Детский сад хороший построили, вообще красиво. Пришла, зашла, быстренько они пообедали и давай прививки делать. Но они же боятся прививки делать, им больно. Да. Ну, я всегда говорю, сначала сделайте дело своим девчонкам, медсестрам, сначала сделайте дело, а потом будете жалеть. Так и тут в этом случае. Сделала прививку, пожалела, где-то там погладила, поцеловала. Все, не страшно, не больно, все я ушла домой, на работу. Да. А кто вас шить учил? Говорят, вы гениально шьете человеческую учила плоть. Шить. Баба Катя какая-то. Да, приехала скорая помощь, и заходит фельдшер, говорит, Галь, я говорю, ну, здрасте, пойдем зашьешь все. Я не умею шить вообще, говорю, я еще не держала, я держала. Да что ты говоришь? Сказали, что ты хорошо шьешь. Ну, пошли. А до этого учила тетя Катя на простынях. Правильно? А тетя Катя кто была? Санитарка. Санитарка это научила Трубникова Евдокия Ивановна, была заслуженный врач-хирург России, ну, Советского Союза. Вот она ее учила, как правильно шить, как правильно держать иглодержать, иголку, как нитку правильно одевать. Это все это такие тонкости, не каждый врач умеет этого делать. Хирурги, да, стоматологи знают, а другие гинекологи знают. Да, терапевты не умеют. Педиатры не умеют. У меня был случай, подходит педиатр и говорит, как ты зашей? Хорошо. Я зашила, я зашиваю, и тут же диктую, что я делала, она записала, все нормально. То есть вас тетя Катя учила, да. Как шить? На простынях? На простынях.
Я слышал, что у вас еще был случай, привезли маленькую девочку с тяжелым анафилактическим шоком. И вы сидели возле нее там часа полтора практически, держали и капельницу, и все. Была такая история? Было, да. Привезла Екатерина Геннадьевна, работала с Соболином, и она привезла этого ребенка. Мама, что ты делала? Я ее намазала камфорным спиртом. Я говорю, кто тебе сказал? Ну, там тетка какая-то ей сказала, ребенок заболел, она решила помазать ему. Сделала натирание. У нее пошло отек квинки. Она задыхалась. Мы все сбежались, кто был. Даже кто не дежурил, мы всех позвали, потому что один держит капельницу, другая набирает, и вот так вот по ходу действия. И вот мне пришлось зажать ее ручку. Мама держала ее на руках, сидя. Я говорю, не ложи, сидя. Я говорю, сейчас поедете в Лучегорск. И у нее пошел кашель. Я на нее посмотрела, думаю, если вот сейчас не откашляется, вот это вот все, что там у нее накопилось, и рвота, и кашель пошел, все до кучи, то она задохнется моментом. Мы так друг на друга посмотрели, головой покачали и держим. Голову опустили, потому что это страшно, когда маленький ребенок умирает. Это очень страшно. Девчонки рядышком головой покачали. У меня как пошла рвота. Думаю, Господи, Боже мой, давай Богу. Ну там, это все про себя, конечно. Что Слава Богу. Да. Откашлялась, рвота прошла. Смотрим немножко, когда, конечно, кашель, рвота пошла, она немножко посинела. Это она все вышло у нее. Ей стало, смотрим, секунда, вторая, третья, 5 минут, 10 минут, потом кожа порозовела, стала лучше выглядеть. Ну, все. Будет жить. Да, вот это вот приступ прошел. Быстренько в машину ее, вот так как зафиксировали всю систему, в машину ее и в Лучегорск. Потом звонит райпедиатр Любовь Владимировна Ефимова, говорит, Галя, да, стала рассказывать, как что она говорит. Я представляю, что было у вас, если вы ее сейчас привезли, мы ее в реанимацию срочно, даже не оформили документы, ничего, сразу в реанимацию, потом уже оформили документы. Ну, мы всегда так делаем. Сначала помогаем больному, а потом уже, формальности. Да, это все потом, это все успеется. Я говорю, представляю, что у вас там было. Любовь Владимировна, говорю, она у нас чуть не задохнулась. У нее такой был отек квинки. Мы ее спасли. За столько лет есть профессиональная чуйка, как говорят. Да. Вот бывает, посмотришь и уже понимаешь, будет толк или не будет. Да. Есть такое? Да. А что такое чуйка? Это опыт? Это, вы знаете, есть такие признаки, я не могу объяснить, есть такие признаки на лице больного, по состоянию, что вот он... По каким-то малейшим деталям? Да, вот таким, да, вот, вот на Новый год, больной там хорошо выпил, у него пошло желудочное кровотечение. Но там как раз была родственница, Сулинская Надежда Ивановна была. Мы ему капаем, а у него кровь фонтаном. Мы так головой помотали, а у него уже нос заострился, там, видно были такие. Если сейчас, мы поняли с ней с полуслова и взглядом, что если в течение 50 минут кровь не остановится, мы его теряем. Хотя мы поставили в одну руку капельницу, в другую руку капельницу. Все, что мы могли, сделали, и кровоостанавливающий, и лед, все, что надо было. Мы смотрим, рвота прекратилась, прошло 10-15 минут. Да, меняется совсем выражение лица. Мы у него спрашиваем, он говорит, да, я себя лучше немножко чувствую. Все, жить будет. Все, жить будет. Еще говорят, что вы на ночь не выключаете сотовый телефон в селе. Это правда? Нет, никогда. А как же? А вдруг среди ночи звонок и разбудят? Ну и что? А что теперь делаешь? А бывает, что будет? Бывает. Куда бы я ни ходила, всегда со мной телефон. Только в крайнем случае, если я уезжаю в отпуск, как в Дубае ездил, естественно, там я им сразу звоню, говорю, я уезжаю за границу, не звоните. Они мне не звонят. В таких-то числах я приезжаю в Россию. Они все знают. Главный врач, я им всем говорю, чтобы знали. Там, вдруг какая-то информация понадобится. Все, я всегда с собой телефон. Даже вот сейчас, находясь здесь, в Владивостоке, я приехал на 3 дня на телевидение, на съемки приехал, и то он у меня не выключил. А бывает, что спите крепким сном, и среди ночи звонит телефон и говорит, Галина Николаевна, что-то случилось, тра-та-та, и Галина Николаевна поднимается, побежала? Да. Я вот была в отпуск, на больничном, потом ушла в отпуск, была в тайге. За орехами ездили с семьей. Приехала, покушала, сижу, чай пью, тут звонит телефон. Любовь Владимировна, приди, помоги.
Я говорю, что случилось? Я только приехала. Ну, она то-то, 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 то, но мы не можем зашить то-то, то-то. Ну, я встала, пошла. Он говорит, ну, чего ты идешь? Ты же тебе муж не говорит. Ты же в отпуску. Я говорю, Вася, все молчу. Оделась, обулась, пошла. Сколько лет вы со своим Васей живете? Ну, мы поженились с ним в 84 году. Вот тоже уже 38 лет. Да, 38 лет. Вася привык к этому, честно? Он уже привык. Всё Не уже. ругается? И он же тоже просыпается среди ночи от этого звонка, например. Ну, иногда бывает, что я ложу так телефон, чтобы он не слышал. Иногда бывает, что я ухожу на вызов, он даже не слышит, что я ушла, что меня дома нету. Я пришла, например, в 2 часа ночи ушла, в 4 домой пришла. Он даже и не слышит. Да, он говорит, а ты где была, Ира? Где я могу быть, кроме больницы? Галина Николаевна, вы сказали, это была в тайге. А в тайгу часто ездите? Да, 2 раза в год, 2-3 раза в год. Тянет? Тянет. А что там есть в тайге, что тянет? Вот смотрите, в мае месяце мы пойдем собирать, по-русски называют его борщевик, а мы по-своему называем аунте, удыгейская капуста. Один раз был такой случай. Трава, все, нигде ничего не растет, май месяц, мы собираем, ходим, наклоняемся. Не только я, все село там, кто это. Приезжает машина. Я потом прихожу домой, Света Смирнова мне говорит, приехал друг какой-то к ней и говорит, слушай, Света, а что, говорит, ваши там ходят, собирают, там же ничего не растет, там все, говорит, тебе скажи, и сейчас ты туда пойдешь собирать, говорит. Нам и так типа того мало. Ну, она ему объяснила. Ну, если вы кушаете, значит, это полезно, значит, мы тоже можем это кушать. Но она ему сварила суп, попробуем. Вкусно? Вкусно. А за орехами тоже ходите? Да. Ну, не охотитесь вы лично? Нет, стрелять да? не стреляю. Рыбачить рыбачу. А рыбачите, Да, любите? Да. На бикине? Ну, на бикине. Мы каждую весну и осенью, август, сентябрь, ну, сентябрь, октябрь ездим если не на зимовые едем, то у нас по реке Бикину спускаемся вниз и рыбачим на Харюзей. У вас 2 детей? 3. Трое? 2 мальчика и девочка. Вы строгая мать, как вы думаете? Да. Строгая. Я и с другими детьми тоже, так и с внуками тоже. Я не люблю сисюкаться с детьми. Я могу пожалеть, понять, там, где-то там чего-то, это понятно. Ну, а так нет. Сказала нет, значит нет. Чем ваши дети занимаются? Старший сын работает, сейчас закончил строительный техникум на пожарника, пожарная называется его профессия. Сейчас он учится у Сирийской лесной академии на егеря, охотоведа, то есть правильно сказать. Средняя дочка Аня закончила Хабаровский мединститут, закончила сейчас Высшую военную академию города Санкт-Петербурга и работает ортодонтом. Младший сын закончил Хабаровский политический институт, работает в городе Хабаровске и живет вместе со своей семьей. У него 3 детей, у старшего сына 1 ребенок, а у дочки нету детей. Галина Николаевна, вы можете от чего-то заплакать? Скажите честно, вот бывают в жизни какие-то ситуации, минуты, что вы можете заплакать? Бывает, когда не могу помочь больному до конца, чтобы он не было окончательного, как сказать, кончины человека. Когда он умирает, мне очень жалко. Я начинаю плакать. Правда? Да. Один раз Казалось бы, столько лет Да. уже. И привыкнуть нельзя к этому. Нет. Потому что, мы хоть и чисто с медицинской стороны, мы знаем, что этому человеку нельзя помочь, что он Обречен. обречен, и будет смерть у него, все, придет смерть. В данный момент нам его жалко, но мы знаем. Но потом, когда он умирает, да, начинаются слезы. Стараемся не показывать это. Где-то там вышли в ординаторскую, сестринскую, пошли там немножко, зашли, все. На людях нет. Никто не видит ваши слезы? Нет. Очень редко. Когда умер отец, было тяжело, конечно. Потом умерла Галина Николаевна Маренко, было очень, конечно, я там уже, конечно, не сдержалась, что свой сотрудник вместе работали столько лет. Это тяжело, конечно. Как вы думаете, а там за чертой, когда человек уходит, что-то есть, продолжение жизни, или ничего там нет? Есть. Есть? Есть. В это верите? Да. Есть душа? Да, есть душа. А почему вы так верите? Они слышат нас, они видят, чем мы занимаемся, где-то помогают, направляют, какие-то сдают знаки. Это я уверена. Связь есть какая-то, Связь есть, да.
Это и есть связь. Я сужу по своему отцу, когда бывают тяжелые минуты, матери. Есть... Вы даже можете к ним обратиться, попросить? Я обращаюсь, прошу, там, рассказываю. Там. Да, когда на родительский день мы приходим тоже, если есть какая-то возможность, мы общаемся. Я рассказываю, говорю, вот так, какие-то проблемы. Смотришь, вроде бы и легче стало, и где-то там какие-то подсказки сделали. А что вы выберете, милосердие или справедливость? Все вместе. Ну вот скажут или то, или другое. Вот поступить милосердно или поступить справедливо по отношению к человеку? По закону или по сердцу? Трудный вопрос, конечно. Я бы поступила милосердно. Милосердно. Да. Все-таки милосердие главное. Да. Угу. Хороших людей больше на свете, Галина Николаевна? Больше. Больше? Да. Плохих единицы. Угу. Большинство людей хороших. Хорошие люди. И два последних вопроса. Если бы жизнь можно было как кинопленку отмотать назад, вот до той девочки 15-летней, вы бы пошли на тот самолет опять или подумали бы? Нет, пошла бы, села. И полетела бы опять, да. И все бы так повторила? Да, мне нравится моя работа. Я люблю свою работу. Она мне приносит удовольствие. Я с удовольствием хожу на работу все эти года. Она любимая. Да, это я люблю работу. Это. Даже если, например, как говорится, если бы отправили, например, в другую больницу или, например, в Лучегорск поехала работать, я бы не пошла бы работать на участок. Ну, сейчас я, правда, на участке работаю. Да, если бы после училища. Я бы пошла бы опять в хирургию работать, как и полагается, и пошло. Да. Даже вот наши хирурги в Лучегорске, это мне потом уже начмет наш, Чернова Надежда Ивановна говорит, наши хирурги говорят, привезли из Красного Яра, кто зашивал? Ушакова. Ну все, можно не смотреть. Раз Ушакова зашивала, нормально. Да, вот даже были случаи, что отправляли в Владивосток, я их сама наложила швы, и там хирурги, естественно, они там же не простые хирурги, все с высшее образование, какие-то категории. Говорят, Ольга Ивановна, а кто зашивал рану? Моя тетя Галя. А кто она, говорит? Она говорит, медсестра. Ты хочешь сказать, что медсестра так зашивает? Она говорит, да, как. Она всю жизнь проработала, я всю жизнь зашила, как полагается. Они даже не делали ревизию этой раны. Все. И последний вопрос, Галина Николаевна. Чего хочется от жизни еще? Чего-то ж хочется. Ну, общее все, чтобы был мир, чтобы всем было хорошо, все были счастливы. И это. А в моей жизни... А вам лично? Лично мне... Ну, что хочется? Чтобы все было хорошо в семье, конечно. Чтобы дети росли и внуки. Я бы еще хотела, чтобы еще был внук, по продолжителю рода Ушаковых. У нас один только внук, 3 внучки. Одна большая, другие уже, одной 21 год, другой 12, а третьей 4 года. Ну, чтобы были еще внуки, чтобы дочка моя замуж вышла, нарожала детей, ну, хотя бы одного. А поработать еще хочется? Да. Буду работать до тех пор, пока сами не выгонят. Замечательно. Ну, я главному врачу говорю, приехала как-то, говорю, Нина Владимировна, Карапон Нина Владимировна, главный врач КГБУ Пожарской ЦРБ. Я говорю, года-то идут, мне-то, говорю, будет скоро 60 лет, говорю, и смену-то надо. Галина Николаевна, вы что, собрались на пенсию? Я говорю, так года-то же идут. Он говорит, вы хотите сказать, что вам 60 лет будет? Я говорю, да. Ну, вы же не выглядите на 60 лет. Я говорю, ну, что я не выгляжу? Я же не вечно. Кто-то же должен молодой прийти, надо же замену. Я думаю, они вас не отпустят еще долго. Ну, вот сколько работы. Без Ушакова и Красный Яр представить я трудно. Говорю, ну, надо же это. Она говорит, ну, что, теперь будем работать? Я говорю, ну, хорошо, буду работать до тех пор, пока сами не выгоните. Все. Спасибо, Галина Николаевна. Пожалуйста. Это была Галина Ушакова. Мы говорили о самом главном и интересном, о жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.